Это был 3 киловаттный генератор, э, нагрузка на одну фазу 1 киловатт. Ну, ребята посчитали, что он 3 киловатта, и на одну розетку нагрузили 3 киловатта. Просто и получился... не киловатта никто не читает. просто. А китайцы сколько, пишут хитро. Сколько влазит в этот удлинитель розеток, столько и включили. А что включили, не волнует. Может, это чайник, и утюг, и телевизор. И, ну, никто не считает эти киловатты. А потом оно хоп, и задымилось. Навантажение у нас такого сильного навантажения немає. То есть у нас радиостанции, телефоны, больше у нас такого ничего. То есть у нас немає такого сильного навантажения на цель. 50% генераторов, которые поступили на ремонт, они работали без масла. Откину датчик, здесь вот без датчик масло. Если мы его отцепляем, генератор заводится. Подключаем, генератор не заводится. Вот им надо зародить мобильный телефон, они отключают значит ну, наличие редко масла. Рассказываешь, завидка бывает. Был один случай такой. Да, да. Никто не признается. Ну, то есть, не там, не то где нормальный признался. командир, там, где нормальный командир, там э, за этим все будет человек специально ставится, который за этим смотрит, по часам работает, по часам меняется масло. От ви слідкуєте комусь ще довіряєте до нього? Ні, ні, нас такого немає. Якщо один чоловік тим займається, значить один чоловік. Це у нас бензинний генератор 4 Ну і от у нас він стоїть в перекритій так як він стоїть в перекритій члені, його постійно треба чистити. Тому що йдуть гази, він збирається, він тупо починає чорніть. Кожні 2-3 дні ми його очистимо, розбираємо, свічку викручуємо, знімаємо ну, повністю стартер, щоб можна було цю почистити звідти. Ел у нас масло, маслойки заливается ну, цей, до мотора. Каждые три дня мы меняем масло. Генератор Форты. Работа его часов в день, 6 часов. Масло мы меняем каждые 100 часов. Много генератора вышло со строя из-за того, что использовали не то масло. Здесь масло должно использоваться 10В40. А если, кто использует двухтактное масло, которое... Хто це сказали, але це абсолютно неправильно. Двохтактне масло заливається в двохтактний двигатель, бензин розводиться. А здесь на чотирьох чистий бензин і масло в картер заливається. Масло 10 в 40. Спеціальне моторне масло по 0,25 грамів кожен три дні заливається. Тобто, якщо я там, наприклад, там, чи уїжджаю, то залишається за це другий чоловік. Людина відповідальна така сама, яка знає про нього все.